Новорічні та різдвяні свята вже залишилися позаду, проте не забуваємо, що ще будемо святкувати старий новий рік. Тож до цього свята ми створимо ось такого, такого дивовижного їжачка, і допоможе нам майстриня Юлія Кулова. Здрасти Юля, добрий день! Це просто шедевр, таке створіння геніальне. Навіть не буду розказувати, з чого він, бо розкажете ви. Да, действительно, этот ежик у нас сделан из соленого теста. Вот оно у нас перед нами. Соленое тесто очень э, такой податливый материал, он приятный на ощупь, он более мягкий, чем пластилин, ну и более мягкий, конечно, тоже, чем глина. Э, и мы сейчас и будем заниматься. Вот для того, чтобы нам приготовить нашего ежика, нам нужно тесто поделить ну, на две части. Одна половинка будет вам, угу. вторая половинка будет мне. Ми вже за свята звикли ліпити пиріжки різноманітні, тому буде нескладно зробити їжачка. Да. Для цього ми беремо заготовку да? Да. покажемо нас... нашим глядачам, що спочатку ми малюємо ось такого їжачка. Нам нужен эскиз, конечно же, для начала. Мы можем делать не только ежика, мы можем делать и зайчика, и белочку. То есть любой из них может быть из разных животных, может быть у нас основой. А дальше идет наша фантазия. Значит, пару слов о том, как нужно приготовить тесто. Мы берем обычную муку, берем экстра соль. Пропорция должна быть где-то один стакан муки на 1,5-2 стакана соли экстра. Соль должна быть обязательно только экстра, потому что Обычная поваренная соль, она потом берется такими комочками, ну и тесто такое грубое, а вот оно должно быть сразу мягкое, нежненькое. А также мы будем использовать тесто крашеное. Вот у нас елочка зеленая, вами, у нас есть такая фарбованное тесто, да. нас же приготовлено зеленое, мы заранее уже покрасили заранее. тесто. Так. Для того чтобы покрасить тесто, нам необходимо, если мы работаем с детками, то это должны быть только пищевые красители. Например, там для пасхальных яиц краска, либо какие-то другие И Либо же мы можем использовать гуашь или акварельную краску, либо же акриловую. Пока мы зеленые выкладываем, нам сейчас понадобится только белые. Для того, чтобы мы сделать, да, мы скатываем сначала шарик. Хорошенечко разминаем наше да. тесто. Оно не должно браться к рукам. У нас к рукам тесто не берется. А дальше мы должны раскатать блинчик. Для того чтобы оно не бралось нам на стол, мы тоже должны слегка посыпать муки, да. положить его да, и расплескать, трошка. раздавить его ладошкой. Раздавливаем ладошкой, так хорошо его разминаем. Мы делаем ориентировочно вот основу. Для того, чтобы она была равномерная, мы должны скалка ее слегка раскатать. Потому что мы с таким процессом. Ну, я думаю, с этим предметом, да, знакомы. А для того, чтобы у нас ежик был равномерный и хорошо вот он снимался так, я. Вам. Нам, то нам нужно его раскатывать не очень тоненько. Ну, толщина где-то должна быть 3, 4, 5 миллиметров. После того, как мы раскатали, можно смелее, Дарина, так. мы кладем ее вот на основу. Можно еще немножко. Еще Трошки? Да, еще. Чтобы он не был не тонкий, не толстый, да. да так и средний. И теперь в другую средний. сторону. Вот так Сразумела, чтобы не оставалось у нас вот, мы вот так его раскатали. Все, теперь у нас готова наша основа, мы ее кладем на нашу заготовочку. Если это делается в домашних условиях, то это используется лист, противень, который потом можно положить в печку для того, чтобы просушить его в печке. Но прежде чем положить его на лист, он должен быть, он должен лежать либо на кальке, либо на фольге. Что мы вот. работаем с нашим малюночком? Нашу заготовку мы кладем под низ. Yes. Если же это опять-таки повторюсь домашние условия, то мы ее можем прямо на ней. Вот. Но ну, в таком случае ее, конечно, в печку нельзя. А, положить тогда на подоконник. Она может на подоконнике или на батарее высохнуть, но тогда этот процесс будет более длительный. Будет долго. Так? Да, неделя, если это ну, достаточно такое вот а, толстое тесто. Для этого нам нужны, дальше для работы нам нужны стеки, либо ножичек. Маленький, детячий, на вид такие ножички. Да, значит, для того, чтобы вот... А, мы сделали ежечка, нам нужно сделать его мордочку. Да? Мы ее вырезаем, вот, исходя из нашего образца, можно его подложить, можно на него смотреть. Мы вырезаем нашу мордочку. Угу. Носик такой же мы вырезаем, Носик да? не вырезаем, мы потом его с помощью черного теста, другой стороной, не вот такой. этой, острой, угу. мы делаем вот такой вот изгиб головки и носика. Так? Вот так, я так, да. Так, да. Так. Вот так, да. Дальше мы убираем стыку и делаем ротик улыбающийся внизу. Его хорошенько прорезаем и убираем вот лишнее. Так. так. Что с Дуже посмехается, Ну ничего страшного, это свердловский ежичок. да, радостный, ждет старого нового года. Вот так можно закруглить. А здесь сделаем лапку. Вот по этому месту вот тут делаем вот так лапку. Так, сразу у, меня, у нас щеи лапка вышла. Прорезаем Дарина. Прорезаем, чтобы оно вот так вот было. Щие угу, прорезаем. Так, вот у нас получается такая лапка. Ты треба мати такую ягу, та вот, ще Смейте обовязково рисовать. Вот у нас э, в заготовочном варианте вот, получается вот так. Ну, После того, э, мы значит, лапку должны прорисовать на ней, э, прорисовать ну, как бы пальчики вот, маленькие, да? мы делаем две, два таких неглубоких надреза, чтобы не прорезать тесто. Вот так сделаем. Такая маленькая да. лапка, как на мере. Теперь, ну ничего страшного, он еще не вырос, он еще молодой ежик лишнее мы убираем. Дальше что мы делаем? Значит, для того, чтобы сделать нашу заготовку, дальше нам понадобится э, тесто зеленое. Будем mm -hmm. работать ялыночку. Да, мы будем делать елочку. Сейчас мы наши заготовочки снова отложим в сторону, чтобы нам было место. Будем ялынку. Так, так, мы все, берем шарик. Зеленого, и снова повторяем ту же самую процедуру. Да. Скатываем шарик и делаем только теперь большую-большую капельку. Скатали хорошо. Если у вас э, плохо скатывается тесто, то можно э, взять водички на пальчики. И оно будет э, более но пластичное. уже если если оно, схоже на пластилин. Если оно подсыхает, ну, тесто имеет свойство mm -hmm. быстро подсыхать, поэтому его лучше укутывать так. в какую-то кленочку. Или же пальчиками смачивать. Вот мы сделали нашу. Так. такой вот шарик и делаем капельку вот такую капельку такая игрушка выходит Да, такая вытянутая кладем ее на наш стол и расплескиваем ладошками то есть мы делаем основу нашей будущей елочки эту основу мы можем также немножко раскатать только не сильно тоненько потому что она начнет рваться что-то схоже на ялинку, а пока еще лишье кольором. Да, потому что дальше мы будем ее. Вот надо ее немножко сюда поместить, чтобы было удобнее раскатывать. Okay. Дальше мы будем ее вырезать стекой ее края. Если у вас прилипает к столу, напомню, что нужно тогда э, сто муки. Okay. Да муки. Так е. Yeah. Положили. Положили. Что Можно чуть-чуть немножко больше, чтобы Чепелочка была бишь пухнастая. Да. да. Так. Это Теперь мы вырезаем. Сделаем. Теперь мы делаем произвольно, вырезаем нашу елочку, контур. Вы можете это посмотреть э, ну, на каких-то картинках, можете взять со шаблона, можете самостоятельно вырезать. Э, просто, как вам хочется, вырезаем ялынку. Да, такие веточки, какие придут вам Ого, ломо. себе у школі, у початковій, коли ми малювали ялиночки. Здійс точність не столь важлива, тому що дальше ми будемо нашу ялочку декорирувати, як ви, напевно, заметили, такими незвичайними голочками, схожими на э, скручену вермишель. До речі, це такий процес кропітливий робити О, да. ялиночку. Єй таке Это очень интересный и такой же оригинальный. Не да. будем открывать сразу все секреты. Але да. я гадаю, еще у всем сподобает. Пусть это будет постепенно. Конечно, лучше, чтобы елочка внизу была более широкая, чтобы... она такая трошки недолуга. Но это у нас скроется тем секретом, который мы сейчас будем демонстрировать. Дальше мы нашу елочку, если она уже готова, поднимаем и кладем на нашу заготовочку. Все-таки я это отрежу, она какая-то совсем Сейчас мы ее откроем, все ее недостатки. Дальше елочку вы можете положить на заготовку так. так, как вам удобно. Может она быть наклоненная, как здесь у нашего ежика. Может... А ежичка. Да, кладем. Вот так получается. Ничего страшного, потому что мы сейчас это исправим с помощью такого чуда декора Есть а, чеснока-давилка. Сейчас мы будем сюда класть кусочки зеленого да. теста и ее дальше украшать. Почему мы переходим к елочке? Потому что елочка должна слегка будет подсохнуть, прежде чем мы сделаем глазки там ежику и так далее. Это наиболее элемент у ежичка ягода. Ну, самый такой, да, яркий. Для того, чтобы у нас э, это, так, такие полосочки вермишелька была длинная, нам нужно дожать до конца чесночницу, не отрывать э, наши И покласть новое тесто и продолжить. Да, класть новое тесто и слегка тянуть чесночницу на себя, чтобы она ее полосочки не закручивались. Юля, вы сами придумали такой дивный метод? К сожалению, нет. Есть много книг по работе с соленым тестом, и этот метод используется там и открыт уже очень давно. Давы. Вообще разнообразно используют методы, предметы. Сейчас я на кухне. Да. Вы это фантазия. <laughs> Значит, для того, чтобы у нас э, дальше получилась елочка, мы берем э, наши полосочки и... и складываем аккуратненько. И кладем их на самый низ. Мы начинаем с самого низа елочку делать. Можете немножко, допустим, водички сюда... Э, э, чтобы тесто не засыхало у нас. Тут да? не то, чтобы засыхало. То, что засыхало, это одно, а чтобы еще клеилось. Потому що клій, вот в данном випадку, це вода між одним тістом і другим. Деріна, біліть. Ми беремо так дуже обережненько і воно порвалося. Нічого страшного. Ми вот так його складимо. Так. І вот, щоб вот, вона була пушиста, кладемо. У вас виходить дуже майстерно. Ну, не один год практики. Так, <реш> треба тренуватися, але для всіх, хто хоче лише почати. в ваших руках конечно вот так мы дальше уже скрутилась уже, уже скрутилась а? да и можно его свободно можете заворачивать там где не хватает можно добавить так, так вот. вот так я yeah. так дальше мы продолжаем пока я э, делаю чеснок наш э, чесноко наши полосочки дарина берите кусочек белый так я yeah. И еще вот, робимо вот такой вот маленький отщепню. Это будет у нас э, глазки. Вы скатываете кружочек. Так. Скатываете кружочек. Такие так и, и делим э, на пополам кружочек. Два Да. Я. Одно мне, другое вам. Еще скатываем кружочек. Так. Это частина. раз еще Кладем. Дальше мы начинаем декорировать нашу елочку дальше. Чтобы у нас время не терялось. Так. Кладем ее в самый низ. Ювелирная дальше. работа. Ой, Можно дополнить и туда, так, там, так, где не выстачает. А потом у нас еще сверху будут разнообразные игрушки. Которые, да, завершат. Вот, да, они закроют все Образ. Так, Чем мы будем делать с желтенького? С желтого мы сделаем, если у нас достаточно большие будут игрушки вот эти, то мы можем сделать елочное украшение тоже с теста, чтобы не использовать материал, который выполнен... Ну, з стекла или з пластики. Та, да, ми бачимо зараз цей їжачок у нас прикрашений різними декорованими деталями, вже готовими, а ми да. можемо їх виконати власноруч. Чтобы... Да, з допомогою тіста, щоб... Бо. Нужно брати оттуда, где виходить щось там заплуталося. Нічого страшного. так, вот так ми Ділинка вже пухнаста? Так, да, вона вже Ну, Така вона досить креативна, дивна, але така вона і повинна бути. Звісно. Так, робимо далі. У нас у ежика также, вот э, в этом случае у ежика, там у него новогодняя шапочка. Мы можем сделать шапочка. ему mm -hmm. или шляпку, или там даже та кепку. Ну, то есть это тоже воображение уже. Из, например, червоного. Абсолютно любой цвет. Красный мы можем также использовать. Э, Берем дальше, доделаем белочку. Мы Добрый. также можем использовать э, ткань. То есть не обязательно, чтобы это было все полностью с теста. Мы фантазуем и выкорстовываем все материалы, которые можем да, в загаде, которые знаете в доме, которые есть да, под рукой, потому что, конечно же, и когда больше материалов используется, более интересно получается всегда работа из разного материала. И у нас еще буквально осталось... Да, пару еще раз. Трошечки, и наша елка готова. Да. Да. Можно очень красиво будет, если, допустим, вот у меня чисто зеленое здесь тесто уже заранее покрашено, мы можем, допустим, взять это светлое такое зеленое, салатовое. Да, темно -зеленое. И можно взять темно-зеленое, да, и вот с чеснока вилки будут выходить такого разного цвета наши такие полосочки, тоже будет интересно с елочка смотреться. Также елочку можно покрыть, ну вот когда уже работа э, готова, можно ее покрыть э, дождиком, можно ее покрыть э, имитацией снега, допустим, из баллончика продается, либо же э, народным методом это э, клей и Разумела. Клей и э, разные блесточки, либо ага. же манка. А ведь манкую. Да. Нас залишилося 5 хвилин, тому треба поквапитися. Там да? ми розказали вже про основні угу. елементи роботи. Зараз ще трошечки додекоруємо нашу ялиночку. Вот у нас вже ёлочка готова. Так, далі що ми з вами делаємо? Ми беремо чорний. Отщипываем кусочек. Пока я дороблю я ленточку, делаем ви носик. его носи, так? Вот так скатываем кружочек и прилепляем. Дальше, чтобы у нас были глазки, вот мы заранее раскатали кружочек, мы глазик скатываем в ладошках. И приклеиваем его с помощью водички на основу и стекой. Так, даже мы трошечки И текой делаем вот тут вот такие вот реснички. Потом мы с помощью, допустим, либо лака, либо краски можем дальше ее заготовить. Потом мы берем с вами красное, допустим, красное тесто и делаем с вами вот шапочку. Такую вот шапочку делаем капельку ее расплескиваем на ладошке. Так, пробуем и... вас початку кульку, потом крапляку да. и ее. Кладем на головку к нашему ежику, заворачивая там, допустим, каким-то свободным образом. Далее, чтобы у нас ежик был довершенный, мы берем с вами клей любой, ну в данном случае это силиконовый, mm -hmm. и мы можем, допустим, сделать так. Якость так. Воп... Вышла такая уже мыло. Шапочка, такая новоречная. Да. Угу. Вот мы можем использовать дождик угу. с помощью то -то клея. клея. Да. И здесь сделать, например, ему. А... Для вот. чего вот. нужно потребно приклеивать? Первое за все не для эстетичной красоты, для того, чтобы не было видно. Ну, того, что мы его робили, ну, в первую очередь все-таки шапочка, что она должна быть с каким-то мехом, то uh -huh. тут должен быть мех. А, так. Здесь дальше мы делаем глазик. Мы берем с вами, например голубой лак либо это может быть не лак может быть например какая-то краска и делаем радужную оболочку вот она у нас получается дерево делайте у себя я пока изроблю носик носик и э, делаем зрачок зрачок у нас черненький черным лаком либо черной так, я носик, краской е шапочка можно сделать прорисовать ему также черным реснички чтобы он лучше выделялся. Так, и для э, остроты нашей елочки и ежика мы с вами сделаем елочку. Для того, чтобы ее украсить, нам с вами понадобится, вот можно сделать либо как мешочек там у елочки, либо вот с помощью э, дождика основу. И дальше и продекорировать ее с помощью там разнообразных Елочных игрушек. Вот вы можете это сделать. За помощью обычного клею. Мы да. клеим игрушки. Да, мы здесь вот приложим, но вообще это клеится. Поэтому Треба вы чекати, можете... пока высыхает? Нет, а абсолютно. Чистка. Вы не можете, если вы не обжигаете, то вы можете игрушки вот приложить угу. сейчас. А потом уже она подсохнет у вас на подоконнике. Допустим, вот так вот завершить нашу елочку. Так, нашу ялиночку то нашего гарнесенького ежачка. Вот получается в результате вот, такую вот, вот такая вот работа. Далее ее можно будет вскрыть лаком. Так, що далі? Ми її залишимо на підвіконня, висихати, да. чи ми будемо її покривати лаком? Якщо це потрібно швидко зробити, якщо потрібно, щоб вона швидше підсохла, то можна її обжити в печці на мінімальній температурі, ну, якщо не е, можна положити на подоконник і після того, як вона повністю висохне, скрити її лаком. Ну, можна, в принципі, не скривати. Там соль ніхто його не з'їсть. В чому різниця, коли ми будемо його обжигати в печі або не будемо. Чи це впливає на те, скільки... будет он у нас заберегаться. Нет, это абсолютно Нет. не влияет. Единственное, что это может повлиять, допустим, если немножко передержать, то он может быть не чисто белый, а быть такой вот с оранжевым таким оттенком. Ну, за, заведу, за, да, за Юля, я вам дякую за такое новоречное, все ж таки, диво. Дякую за настрой, который вы с собой завжди приносите до Спасибо нас. Спасибо Приходите до нас. И еще нашим глядачам дякую, что вы были с нами и дивилися наш мастер-класс. До встречи у наступному часе парад.